Я родился в Ленинграде в 48 году. Ну, мы старики были люди простые, ну все простые, кроме отца. Он был слишком умным, чтобы быть простым. Люди простые, но неверующие. Ну, неверующие, но совестливые. А знаете, это, наверное, самый лучший способ. Живи по совести, получится и по-божески. Правда, это трудно жить по совести. В нынешнем веке не очень-то получается, и не у всех получается, потому что еще кроме совести нужно бессилие и везение. Ну вот я так и остался. Основной мой, как бы сказать, отношение к Богу, живи по совести и получится по-божески. Вот это, пожалуй, о религии основное, что я хотел для начала сказать. А сейчас вот ясно, что в наши двери постучит Армагеддон, да? Ясно, что пойдет речь о Библии. Но я начну не с Армагеддона, а начну с этого, Самсона. Знаете, Самсона я первый раз увидел в Петродворце. Меня мама возила, вот, с сестренкой. И вот я помню этот памятник, как это Самсон открывает пасть этому льву. Вот. И на этом мои знания кончились, пока я все-таки не прочитал эту притчу о Самсоне. Вот о ней сейчас и пойдет и речь, почему она как бы ключевая в моих рассуждениях. Но я эту историю про Самсона рассказывать не буду. Наверняка все ее знают там. Помнят, что это был такой богатырь израильский, что матери сказали, что не стриги его волосы, сила в волосах. Он стал богатырем, доставлял очень много неприятностей филистимлянам. Потом встретился с Далилой, а та его подставила, постригла ему волосы, и он попал, значит, в этот плен к палестимлянам, тем привезли его в храм Дагона, значит, и там они его как распяли, привязали к двум колоннам, а волосы-то отросли. И вот он, значит, напрягся изо всех сил, начал молиться Богу, Бог дай мне силы, дернул за колонны упали, крыша обвалилась, все погибли, и Самсон, и филистимляне. Ну вот, и это, в принципе, вся история. Но самое главное в этой истории, знаете что? Она настолько на меня повлияла, что я написал целую поэму про Самсона и Далилу. Я вам сейчас отрывок прочитаю. Вот. Хорошая получилась, хороший отрывок, а потом продолжу дальше эту историю. Для современника смешны предания ветхой старины. Теперь в почете интернет, и к притче интереса нет. Кому дались ее секреты? Ведь стародавние сюжеты не сочетаются узором с трехмерным нашим кругозором. Но не стираем притчи след. Сотрешь, и будущего нет. Ну, правда, хорошо написано, это я рекламу себе делаю. Вот. И там дальше пойдет. В общем, я потом ее, еще раз повторяю, постараюсь выставить, если доживу. Вот. Но ведь, понимаете, вот когда это я все прочитал, даже поэму написал, в ней там это будет отражено. Ведь я тогда подумал, а это ведь притча не о прошлом. Ну, не было такого человека, который взял, дернул, эти колонны упали, крыша упала. Не было такой силы, не было, это не могло быть. И тогда я подумал, а ведь эта притча не о прошлом, это притча о будущем. Я и сейчас так думаю, понимаете? Вот кто-то, наверное, когда это написал, он предугадал как бы будущее. Вот. Ну а в чем же сила Самсона, если перевести на Израиль, вот, на современный? Знаете, в чем сила Самсона? Вот. Для нас уже она заключается. Как мы можем свалить эти колонны и обрушить этот храм, да? Этот палестимлянский. Ну, может быть, давайте называть эти вещи своими именами, сегодняшними. Хамасовский храм. Знаете, при помощи ядерного оружия. Но это у нас есть ядерное оружие, это все знают. Вот. Ну, когда известно, что когда была война судного дня, то Моше Даян предложил Голде Меир, что он давайте приведем в боевую готовность ядерное оружие. Она сказала, нет, говорит, подожди.
Говоря это, не впадай в панику. Ну, тогда не стали вводить это, приводить их в боевую готовность. Но факт то, что ну, такая история была, и у нас по расчетам мы никогда не публикуем эти данные, но по международным данным, которые там есть, я не знаю где, у нас от 150 до 200 боеголовок. Вот. И знаете, это ведь сегодня это как оружие предостережения, да? Но если Иран и эти все остальные, этот мусульманский мир не поймет, то тогда это станет оружием возмездия. Это не значит, что мы останемся в живых. Нет, все погибнем, как и Самсон под кровлей этого храма, да? Но и враги не выживут, потому что это тогда начнется война всех и вся. И теперь я подхожу ко второму определению Армагеддон. Да? Что такое Армагеддон? Ну, знаете, в нашем сознании это закрепилось как событие, да? А это не событие, на самом деле Армагеддон это место. И я на этом месте был там не раз. Знаете, я тогда ездил, учился в колледже, меня заставили учиться 7 месяцев, чтобы подтвердить свой диплом. На диплом капитана дальнего плавания они мне дали самый низкий израильский диплом, который там только можно. Но мне этого хватило, чтобы дожить до пенсии. Ну так вот, я когда ездил, там, значит, вот мы проезжали, у нас была слева типа долина, которая называется Магидо, а справа была гора, которая называлась Хар. Хар Магидо. То есть это гора Магеддон, то есть она соприкасалась с этой долиной, да? И понимаете, в чем дело? Это на севере, это в 30 километрах от Хайфы. И если, например, Израиль начнет проигрывать войну, то они вот именно пройдут наверняка эту долину и упрутся в эту гору, которая сейчас Крон Яков, и там именно произойдет та последняя война добра и зла, которая, значит, предсказана в Библии. Но здесь я чуточку подумаю. Там, по-моему, по-другому написано. Но я не хочу сейчас лезть в Библию, я уже 100 лет не открывал. Там ведь по-другому написано. Там написано силы света и тьмы. Ну, то же самое, добро и зло. А я в это не верю, понимаете? Вот в этом мире есть добро, да? Но оно не правит миром. Миром правит не добро. Изначально им правило правит и всегда будет править зло. Это вот так вот в нашей природе, в человеческой устроено. Да? Я в этом убежден. А знаете, об этом очень хорошо сказал Бернард Шоу. Я вот помню, еще мне было лет там 20 с хвостиком. У меня была подружка, была такая театралка, любила по театру ходить, и меня водила. И мы посмотрели спектакль «Тележка с яблоками». Там был король Магнус, который, ну, не буду сюжет рассказывать, слишком далеко залезл. Просто он очень здорово сказал. Мне, представляете, сколько лет прошло, господи, уже 50 с лишним. И я все это помню. Он, знаете, как сказал? Он сказал, в этой политической борьбе всегда победит подлец. Потому что у подлеца есть все то, что есть у честного человека. И кроме того, он еще гораздо сильнее его, потому что кроме этого он еще вооружен подлостью. Понимаете, здорово сказано, правда? Это не просто слова, это то, что нас окружает, тот мир, в котором мы живем. Но вот он говорит только о политике, да? Но если даже возьмете по политике, вот у нас этот правитель наш, гребаный этот Биби, ну подонок последний, да? А вы вокруг себя сами посмотрите и тоже обнаружите, что порядочных-то людей там нету. То есть миром правит зло, но не только правит, не только в этом, в политике, во всех сферах человеческой жизни всегда побеждает зло. Это так устроен наш мир, тут ничего не попишешь. Вот. Ну и если так, то какая будет? А война, вот мы возьмем война. Победили в войне силы добра. Как это можно? Война сама по себе страшное зло. Как там может победить добро? Из зла выйти добро. Я, знаете, даже вторую мировую войну тоже раньше рассматривал победа добра над злом. Нифига, не было никакой победы добра над злом. Там была просто победа меньшего зла над большим. Вот. Ну, обычно, конечно, большее зло побеждает, оно сильнее, но иногда меньше побеждает. Вот и я и сейчас хочу, чтобы меньшее зло победило. Да? Но
Это уже каждому определять вокруг себя, какое зло больше, какое меньше. Для меня меньшее зло там, где я сейчас нахожусь. Ну, а вы сами решайте. Так, я запутался, буду думать, что говорить дальше. Да, про добро-то я не сказал. Добро есть в душе каждого человека. У меня вот оно есть, например. Но с ним лучше не вылезать, оно беззубое. Вылезешь, тебе так накажут, что потом, может быть, обратно залезть не сможешь. Поэтому об этом не говорим. То есть, нас окружает зло. Мир этот живет во зле. Понимаете, я не знаю, что хотел от нас Бог, но явно мы живем все не по-божески. Если, например, я сказал, живи по совести, получится по-божески, нужно, чтобы совесть была. А у большинства людей такого понятия вообще нету. Мы идем к самоистреблению. Я в этом уверен, понимаете? Но, понимаете, Армагеддон постучит в каждую дверь. Я в этом уверен. Но, понимаете, я все-таки буду молить Бога, Создателя. Я, знаете, верующий атеист. Говорят, таких не бывает. Нет, вот я, например, один пример. И, кстати, это называется пантеизм. Это те люди, которые говорят, что Бог есть, но Он растворен в этом мире. И, в общем-то, никто не может там не знать. Религии тоже зло, потому что они враждуют это между собой. Они как не спонсируют, но воодушевляют эти войны. Каждый говорит, истина только во мне. И его доходит до войн. Ну как можно в этом найти добро? То есть мы в очень плохом положении. Но вот последний, я закончу на этом и все. То не хочу растягивать этот ролик чересчур. Знаете что, я буду молиться, чтобы вот мое поколение, вот наше поколение, еще не достигло этого самоистребления, чтобы еще по нему потянуть нашим детям, нашим внукам. Дальше я просить не буду, потому что это невозможно. Этот мир обречен, просто обречен. Вот что я думаю. Армагеддон стучится в наши двери, во все. Ничего не поделаешь. У кого есть другие предложения, пожалуйста. Пишите, ставьте лайки, пишите эти, как называются, комментарии. С удовольствием отвечу. И самое главное, живите, мой девиз, живите по совести, получится по-божески. Другого пути нет.